Я Костерин Николай Николаевич. 1945 года рождения, 23 апреля мне будет полных 77 лет. К моему глубокому сожалению, я являюсь инвалидом второй группы, болезнь сердца. Из-за этого я с трудом передвигаюсь с помощью моей жены. В настоящее время я нахожусь в сложном из-за отсутствия необходимого прокурорского надзора по моим делам, как в суде первой инстанции, согласно 45-й статье ГПК Российской Федерации, так как я являюсь инвалидом второй группы. Кроме того, убедительно прошу осуществить надзор за деятельностью полиции СПБ, прокурорский надзор 25-го отдела, конкретно в отношении Огородникова Павла Васильевича. Прошу осуществить прокурорский надзор непосредственно, не обращаясь ни в районную прокуратуру, ни в районный отдел полиции, так как я многократно обращался по своему делу в районные отделы полиции и в районную прокуратуру за последние 4 года, что не привело ни к каким положительным результатам и только усугубляло мое положение, как в материальном плане, так и в нематериальном. В настоящее время меня беспокоит клевета как на меня, так и на моих усопших ветеранов Великой Отечественной войны родителей, являющихся блокадниками города Ленинграда. Таким образом, я прошу принять во внимание мое обращение и осуществить прокурорский надзор в части гарантирования моих конституционных прав Российской Федерации как ребенка войны и инвалида второй группы и памяти моих усопших родителей, защитников города Ленинграда, оскверненных их памяти Домокур Дмитрием Сергеевичем 9 мая и 22 июня 2021 года. Мой телефон 931 381 47 94. Костерин.